втулочки развернуты. Буду прирезать седла клапанов. Машинка это ручной Росси Крамер. Для этого изготовил пилоты через каждые 2 соточки. Здесь родной был с танговым зажимом. Ну, они очень дорогостоящие. И этот вроде как плотнее. Можно подбирать для выпуска, для впуска. И для наглядности еще маркерами. Пометил все седла. Резец настроен на выпуск. Прокручиваю несколько раз для центровки, затем зажимаю подшипник. Так, еще несколько оборотов делаю и включаю магнит. Так, все, у нас магнит притянуло, и все, уже у нас все зацентровано. Значит, опускаю инструментальную головку вместе с резцом вниз. Сейчас видно, она опускается. Так, есть касание. Выставляю у себя нолик и опускаю где-то на полмиллиметра фаску. Резец, то есть сначала слышно касание с одной стороны. Сейчас уже берет по кругу. Разжимаю магнит. Так, и смотрим на рабочую фаску. Вверху, внизу. Так, ну здесь вот хорошо все видно, что она по центру. И также еще для себя делаю проверку дедовским способом. Ну то, что клапан подпрыгнул, это уже тоже о многом говорит. Бумажка у нас не вылазит, клапан не провалился, вот он чуть-чуть выше вот этой поверхности выступает. Все, переходим к впускным седлам. Сейчас вот видно, что резец настроен вот очень близко к пилоту. Сейчас я резец буду отводить в эту сторону. Для этого вот существует приспособление, так называемый циркуль. Все, зафиксировали. Снимаем и переносим этот размер на сам пилот, то есть на станочек. Так, я его немного зафиксирую. Вот видим внизу, и резец нужно поднимать вверх. Для этого откручиваем 3 винтика, которые его держит, резцодержатель так называемый. И вот этим винтом поднимаю резцодержатель вместе с резцом.
Вот закручиваю, и он поднимается. Все. И фиксируем. Продолжаем сборку двигателя ВАЗ-21 блок. Значит, по запчастям пару слов. Будет стоять новое сцепление. Владельцу очень не понравилось, как работала старая, хотя оно вроде как и без явных следов износа, ну что-то там, наверное, какое-то кооперативное. Аквариум этот очень хорошо чистит не только мазуту, но и краску. Покрашенная клапанная крышка и картер. Так, новый масляный фильтр, такой же производитель Rolf, хорошая продукция, нравится. Это все равно, что польский фильтрон, что Rolf, хорошо делают бумага, ну и вес, как бы тяжелые фильтра. Запчасти на сам двигатель, 79,4 расточенный блок цилиндров, новые поршни, новые кольца, несколько комплектов звездочек, будем выбирать нормальную. Коленчатый вал тоже уже прошлифованный. Сейчас покажу. Болты будут все новые, они потянутые, длинные. У всех болтов талия, там 3 болта только нормальных на вид остались. Но решили весь комплект взять, не рисковать. Также привод масляного насоса промвал, так называемый поросенок тоже. В общем, запчасти берем по 2 комплекта, потом одни выбираем, второй отвозим в магазин. Нам так разрешили делать. Так, цепь, башмак натяжителя, прокладки, патрубки, хомуты, сальники, 2 грибковые шестерни со втулками. Также на промвал втулочки, новые заглушки, прокладки, масло на обкатку 1040 от Лукойла. Прокладка такая вот будет АТшная на 79, это они такие как эллипсом сделанные. Карбюратор полностью отремонтирован, заменены прокладки, все мембраны и плоскости выровнены. Будет работать как новый. Маслонасос тоже я показывал, там очень сильный износ. Маслонасос Лузар КНР. Фаска 1,5 мм на клапанах, ровно по центру. Все шпильки на головке блока все повреждены, так же как и успокоитель. Даже умудрились отломать ухо от спускного коллектора. Шатун 4 отбраковал батя, будет стоять новый. Все-таки вот это вот показатель по поршню можно, ну, не с полной уверенностью, но отбраковывать на начальном этапе шатуны. Ну и также проверка показала, что 4-й шатун у нас согнут. По коленчатому валу токарь-расточник нам сказал, что очень сильно был, деформация была. Следующий ремонтный размер я еле вписался, думал уже через размер точить. Что-то там или так расточили, или удар какой-то был. Ну, сейчас все по размеру. Все отлично. Поршни производитель Мотор Деталь, Кострома, вот с таким вот антифрикционным покрытием. Сейчас немного подогреем верхнюю головку шатуна, и поршень немножко диаметр увеличится под палец. Значит, коленчатый вал у нас шлифовка шатунные теперь 0,75, коренные 0,5. Это уже вот на данный момент еще есть куда шлифовать. Так, 3 шатуна у нас с поршнями уже укомплектованы, стоят, перешиты. Остался один 4-й, новенький. А сейчас буду собирать головку блока, ставить сальнички, пружинки. Вот хочу показать, как выглядит пружинка после этого аквариума. Кусок грязи был.
Сальники клапанов вазовской упаковки в кулечке. Это, скорее всего, резерв. Настоящие, не поддельные. По блоку цилиндров очень сильно изношены были втулки под промвал, так называемый поросенок, и под грибковую шестерню. Существуют специальные выколотки. Это выбиваем, это забиваем, и также для больших вот этих вкладышей, вкладыш втулка. А это для центрации. Так вот ставим и забиваем. Ну и еще нужно обращать внимание на по ходу стрелочка, как должна стоять, и вот это вот отверстие. Новые уже установлены втулки. Так вот, насчет этой втулки, ну тут уже видно, отверстие есть, а вот эта вот маслоотводная канавка, она вся закоксована, и по ней уже масло не циркулирует. Если промахнуться с этой втулкой, поначалу как бы ничего не будет. Оно будет по вот этому отверстию, по маслоотводной канавке поступать туда, куда надо. Но со временем она запечатывается, и если не совпало отверстие куда-то в сторону, то начинается интенсивный износ. Блок цилиндров расточен и ханингован под первый ремонтный размер, и также поверхность блока цилиндра тоже сфрезерована. Уже развернуты втулки под промвал, и сейчас будем подбирать промвал и грибковую шестерню, чтобы все это легко, свободно крутилось. Сережа, а ну дай. Закусывает? Закусывает. Она ж, как говорит Сережа, не немецкая. Давай промвал поменяем. Мне еще Закусывай, да. Что тут? Шестеренку. Давай шестеренку другую. А промвал легко же, да, крутится? Попробуй. Да, ну конечно. Давай другую. Крути. Не. Назад. Давай промвал. Другой. Два промвала. Из них один нормальный оказался. 3 грибковых шестерни. Из них тоже одна нормальная оказалась. Теперь все легко крутится, без заеданий. И давай даже поставим еще маслонасос. Ставь. Крути. Видео там сними внутри. Палочку держи. Все шпильки заменили. Вот одна осталась. И то потому, что здесь отломали ухо. Побоялись дальше крутить. Единственная сохранившаяся шпилька. Поставили новые сальники, засухаривали клапана. Так, и сейчас буду проверять компрессором. Закрываю отверстие, бросаю, закрываю. Все работает. Поехали. Головку сейчас начну
устанавливать новые ракета, рычаги газораспределения и предварительно немножко ее отрегулировать. Дальше переходим к блоку цилиндров. Здесь уже установлен шлифованный коленчатый вал. Эту поверхность тоже обязательно токарь делает нам. Это входит в стоимость работ. Сколько? 3, да? 3000 рублей сейчас шлифовка коренного стоит. Это коренные и шатунные. Столько же стоит 3000 проточка цилиндров с последующей ханенговкой. И по 1000 рублей поверхность головки блока и поверхность самого блока по 1000 рублей. Коленчатый вал уже закручен, затянуты эти коренные. Крутится вот буквально 2 пальчиками. Ничего не закусывает. Осевое. Ну там масло, поэтому не слышно. Полукольца новенькие установлены. Все, дальше ставим. Сборку головки блока я уже закончил, даже предварительно отрегулировал клапана. Но вот, часто стали замечать шумно, когда двигатель головки блока что-то работает. Вот эти вот маленькие пружинки, которые придерживают сами рычаги газораспределения ракера, они тоже очень сильно влияют. Вот если взять первый, вот мы нашли там или новый, или еще какой-то, а эти они вообще от мизинца вообще не держатся. А это из свежих, таких, из упругих. Сейчас выбираем нормальных пружинок, которые не будут болтаться. Совдеповские еще. Да, это сохранение понаходили. Вот тут вот износ еще происходит. Так, ну, головка закончили. Сейчас я ее поставлю на ту сторону. Залью еще одну заглушку. Последнюю. Эти уже залиты. Так, новые прокладки. И также по-новому будет у нас теперь привод дроссельной заслонки. Вот эту планку купили. И еще там где-то у нас одна. Набор. Набор целый. Покажи. Одна часть, вторая, третья, четвертая с пружинкой. Чтобы эстетично все выглядело. Ставим еще один поршень. Ставим замок к замку, и также еще с какой-то из сторон выбитый у нас номер шатунов на крышке и на самом шатуне. Так, ну вот он, 4-й, новенький. Его хорошо видно. Затягиваем и ключиком проверяем, как крутится. Сережа, пошла штырь. Не надо срывать, как раньше делали. Ложили камни, да, в багажник, тягали самосвалом. Холодная обкатка была. Собирали так двигатель, что невозможно было руками прокрутить. Они обычно долго не ходят, такие двигатели. Конечно, нету масляной прослойки между трущимися деталями. На сухую получалось трение. Сам коленчатый вал, он вращается не на вкладышах. Он вращается на так называемом масляном клине. Там зазор должен быть. А если зазора нет, масляный клин не сможет образоваться. И получается как наплыв на шейку. А ты показывал те вкладыши, которые мы сняли с этой машины? Да, мы при разборке их показывали. Там, как токарь сказал, что с коленвалом было? Гнутый или плохо прошлифованный? Гнутый, конечно.
Ну, видно, что вот недавно какая-то сборка была. Я смотрю, сальники свеженькие стоят, заглушки. Что-то ему недавно делали этому двигателю, но тоже все по-разному их делают. И токаря разные, и сборщики, мотористы. А запчасти, как ты говорил, про этих юных кружок, вот помнишь, был пионера. Двигателя могут собирать с хороших запчастей и ребята с юного техника. Это в советское время пионеры был кружок такой, юный техник. Да. Уже многие не знают, что это такое. Некоторые ребята начали свою трудовую деятельность с этого кружка. Много чего добились. Кто петь, а кто рисовать. А кто и не петь, и не рисовать. Ну, саможало по центру. Маховик выглядит как новый. Его проточка стоит 400 российских рублей, так как будет новое сцепление, чтобы оно долго не притиралось. Так, само сцепление и корзина новенькая. С подшипником. Также так, вот там выжимной подшипник чуть дальше. Сейчас я его буду ставить. И новая помпа. Старая помпа у нас протекала и очень сильно шумит. Блок цилиндров установлен, все навесное уже одето. Подушки тут еще нормальные, не стали покупать. Сцепление предварительно отрегулировал штоком. Обязательно вот тот шток нужно перед установкой двигателя вытащить, зачистить, смазать, чтобы потом в яме легко было регулировать его. Так, тоже подушка старая. Помпа новая, генератор еще владелец, то есть стартер поставил, генератор старый. Так, ставим прокладку головки блока, поверхности обезжирены. Росточка у нас 79,4. Первая росточка за столько лет. Так, вот она. Табличка. Это у нас 90-й год. СССР. Вроде как машины, сделанные до 90-го года, делались хорошо. До перестройки. Клапана уже отрегулировали. Натяжной болт уже закручен. Вот это с анговым зажимом. Так, и шайбочка. Вот это одноразовая. Загнут. Этот болт затянут. Хорош. Масло. Значит, 4-литровая канистра 10 в 40. Делаю закачку
Здесь у меня шлицевая от Рябковой шестерни. Я ее одеваю на вал маслонасоса и кручу, закачиваю тем самым масло в фильтр, коленвал, клавиши и жду, пока оно поднимется до распредвала и начнет стекать по постели. Смотри, чтобы сверху не потекло. Подожди, ничего не делай. Ничего. О, давай. Так, сначала ставим клапанную крышку, вот еще обязательно. Вот эта вот втулка, которая будет грибковая стоять, она будет смазываться через то отверстие. Тоже очень важный показатель. Если вот эта часть у нас в масле вся, то и грибковая тоже будет. Двигатель собран, охлаждающая жидкость залита. Пока пробка открыта, масло уровень. Пробуем сейчас бензин, закачаем еще. Чуть прокрути стартером. Стартер прокрути. О, поехала. Так, установили правильно фильтр топливный. Серега, покачай. Здесь стоял фильтр на, как называется, линия всасывания. Здесь запрещено ставить фильтрики. Он когда забивается, можно долго искать причину. Значит, врезали обратку, фильтр поставили. Ну, он здесь и стоял, правда старый, новенький поставили. Пускай еще крутанет. Пробую еще крутни. Подключаем. Горит масленка, батарея горит. Качал, сейчас не качает. Еще крутни. О. У нас вон что получилось. Вот тут надо этот, наверное, обратно этот клапан ставить. У нас подсос получается. Есть у нас? Режем сейчас. О, пошло. Вот ты гонишь. Так, и также вот нас переделали пружинку, тягу, все поставили новое, как положено. Это восьмерочный карбюратор, поэтому нужно кое-что докуплять. Так, и пружинка. Так, ну пробуем на подсосе. Смотри на давление масла. Давай. Ну, не с первого, со второго раза. Заглуши. Так, включай зажигание. Масленка. Где у нас масленка светится. Угу. И батарея. Давай. Так, ну, лампочка потухла, а стрелка... Да, никак старая, никак Стрелка, как обычно, показывает погоду на Марсе. Этот электронный электрический датчик давления масла, он редко, когда правду показывает. Нормально все, кроме руля, очень тяжело. Что-то там надо рулевую смотреть. Так, сейчас остудим, отрегулируем завтра с утра
И будем звонить владельцу, чтобы он взял 76 тысяч российских рублей, из которых 20 тысяч это за работу, а все остальное запчасти, токарка, жидкости, все. Вот такие вот сейчас цены получаются. И средние цены на классику 70-80, в зависимости от того, надо там сцепление покупать, надо шатун покупать. Рассудвал. Да, распредвал тоже. Вот такие сейчас цены у нас. Все дорожает. Работа 20 тысяч. 16-клапанная 25 тысяч рублей. Это работа. Примерно 4-5 дней. Зависит от токаря. Ну, если там выходные, магазины не работают. В основном 4-5 дней выходит на ремонт двигателя. Так, ну, спасибо, что все еще нас смотрите. Не забывайте подписываться на канал, ставить пальцы и всем пока.